أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان ومن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا وعلى سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Это месяц, в котором был ниспослан Коран как наставление для людей и как ясное знамение наставления и развлечения. Так что тот из вас, кто застает этот месяц, пусть постится в нем, а тот, кто болен или в пути, то пусть постится такое же число из других дней. Аллах желает для вас облегчения, и не желает Он для вас затруднения, и чтобы завершили вы число дней, и чтобы возвеличивали вы Аллаха за то, что Он наставил вас, и чтобы благодарили вы. В этом аяте Всевышний Аллах объяснил важность месяца Рамадан в контексте того, что в этом месяце был ниспослан священный Коран, который является великим руководством для всего человечества. Всевышний Аллах, объявляя все вопросы и все наставления, указал человеку пути стремления к Богу и показал пути убережения от пути шайтана и их опасностей, и дал ему наставления относительно всех вопросов настоящего и будущего времени, а также предостерег от путей ширка, многобожия, и путей атеизма. Одним словом, Всевышний Аллах в Священном Коране объял все вопросы прошлого, настоящего и будущего времени и объяснил все пути установления развития связи с Богом и пути следования наставлению в этом совершенном и последнем Божьем шариате, законе Божьем. Одним словом, счастливыми являются те, кто сделали эту великую книгу своим руководством и, следуя ее наставлениям, украшают свою настоящую и будущую жизнь.
И те, кто выбирают правдивость и затем стойко придерживаются этого, обязательно увидят примеры милосердия Всевышнего Аллаха к себе. Одним словом, в этом и заключается важность месяца Рамадан, что Всевышний Аллах ниспослал в этом месяце совершенный шариат, закон Божий, в котором Он научил нас обязанностям поста и путям богослужения. Если мы думаем, что важность месяца Рамадан ограничивается лишь тем, что Всевышний Аллах ниспослал в этом месяце священный Коран и предписал соблюдение поста, то этого недостаточно, пока мы не обретем истинного понимания этого совершенного руководства и не сделаем это частью своей жизни. Мы, мусульмане Ахмади, являемся счастливыми людьми в связи с тем, что нам дал это понимание истинный слуга посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, обетованный Мессия и обещанный Махди, мир ему. И для этого нам необходимо читать его книги и его толкование Корана, чтобы мы могли понять это великое слово Аллаха и наставление, и могли следовать ему. Завтра, иншаллах, будет день обетованного Мессии, мир ему. И в связи с этим мы регулярно проводим собрания, на которых мы произносим доклады о приходе обетованного Мессии, мир ему, согласно предсказанию посланника Аллаха, мир ему и благословения Аллаха, и обещанию Всевышнего Аллаха. Но только говорить об этом недостаточно для развития веры. Напротив, мы должны читать эту сокровищницу Корана, которую нам разъяснил обетованный Мессия, мир ему, и сделать его частью своей жизни. И это очень необходимо, поскольку без этого вера не является совершенной верой. Хазрат обетованный Мессия, мир ему, дал нам понимание того, что Всевышний Аллах, согласно своему качеству всемилостивый, ниспослал великую книгу в виде Корана, и этим Он оказал нам большое благо, и теперь наша обязанность заключается в том, чтобы обрести пользу от него и сделать его частью своей жизни. Одним словом, нам следует обратить на это особое внимание. Мы не выполняем обязанности Рамазана, совершая лишь обязательные намазы или дополнительные намазы, если мы не будем читать Священный Коран и искать в нем его повеления, чтобы поступать согласно им. Искать их и поступать согласно им очень необходимо. Это очень важно, поскольку благодаря качеству Всевышнего Аллаха Всемилостивый мы можем обрести пользу от Его качества милосердный. Хазрат обетованный Мессия, мир ему, оставил для нас множество наставлений и изречений для понимания Священного Корана, обретения пользы от следования ему и указал нам пути обретения благословения. Читая их и поступая согласно им, мы можем обрести пользу от Священного Корана. И сейчас я представлю вашему вниманию некоторые его изречения относительно этого. Но прежде я хочу рассказать о важности чтения Священного Корана. Чтение Священного Корана очень важно, и в месяц Рамадан надо уделить особое внимание чтению Священного Корана, и в день надо прочитывать минимум одну часть Священного Корана, чтобы в месяц Рамадан был прочитан весь Коран. Рассказывается, что Хазрат Джибраил вместе с посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, в месяц Рамадан прочитывал весь Коран, и в последний год его жизни они прочитали его дважды. Одним словом, каждому из нас следует осознать важность следованию Священному Корану. Хазрат обетованный Мессия, мир ему, разъясняя этот аят, изрекает: месяц Рамадан – это месяц, в котором был ниспослан Коран. Этот аят дает нам понимание величия месяца Рамадан.
То есть это тот благословенный месяц, в который была ниспослана эта великая книга. Суфии написали о том, что этот месяц является наилучшим для освящения сердца. В этом месяце даруются обильные видения. Молитва очищает душу, и пост освящает сердце. Очищение души означает, что человек отдалился от страсти собственной души, побуждающей ко злу. Хузур поясняет, то есть отдаляется от тех скверных и грешных мыслей, которые возникают в сердце. Освящение сердца означает раскрытие двери видений для того, чтобы узреть Всевышнего Аллаха. Хузур поясняет, то есть благодаря посту обретается приближение к Богу. Одним словом, в словах аята, в котором был ниспослан Коран, содержится указание именно на это, и нет никакого сомнения в том, что за соблюдение поста даруется большая награда. Хузур поясняет, то есть благодаря следованию священному Корану и богослужению даруется эта степень приближения к Аллаху. Еще в одном месте Хазрат Обетованный Мессия мир ему, обращая наше внимание на чтение и понимание священного Корана, изрекает: «Я поразмышлял над словом Коран, и для меня открылось, что в этом благословенном слове содержится великое предсказание, заключающееся в том, что этот Коран является книгой, достойной того, чтобы читать ее. И наступит время, когда и другие книги будут включены в круг чтения, но Коран будет признан наиболее достойным того, чтобы читать его. И в то время для защиты чести ислама и искоренения лжи только одна эта книга будет достойна чтения, а другие книги будут заслуживающими того, чтобы стать совсем заброшенными». И слово «фуркан» — развлечение — это и означает, что есть только одна эта книга, станет различающей между истиной и ложью. И никакая другая священная книга или книга хадисов не будет иметь такого значения и статуса. Поэтому теперь оставьте все книги и днем и ночью читайте только эту книгу Аллаха. Глубоко неверующим является тот человек, который не обращает своего внимания к священному Корану, и он днем и ночью занят чтением других книг. Наша община всем сердцем и душой должна быть занята и погружена в чтение и размышление над священным Кораном и оставить полное погружение только в хадисы. Очень жаль, что священному Корану не уделяется то внимание и то совместное изучение, как это делается в отношении хадисов. Если в настоящее время вы возьмете в руки духовное оружие в виде священного Корана, то победа будет за вами. Перед этим светом не может устоять никакая тьма. Еще в одном месте Обетованный Мессия мир ему изрекает: «Я говорю, что поистине только это оружие и сейчас является наиболее действенным, и оно всегда будет действенным. И в прошлом, в первые века ислама, это же духовное оружие было в руках посланника Аллаха, вождя всех миров, мир ему и благословение Аллаха, и в руках сподвижников, и тысячи раз благословен тот народ, который без малейшего сомнения и колебания выбирает его и называет только эту книгу источником своей веры. И с большой страстью и радостью двигаются вперед и приветствуют этот фуркан, развлечение и нур, свет». Затем Хазрат Обетованный Мессия мир ему, говоря о том, что священный Коран был ниспослан в необходимое время, изрек: «Эпоха, в которую был ниспослан посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, поистине была той эпохой, когда сама эпоха очень нуждалась в великом и почтенном Божьем реформаторе и небесном наставнике. И учение, которое было дано, поистине было истинным и было таким, в котором была большая необходимость. И оно было всеобъемлющим все вопросы
и удовлетворило все потребности той эпохи. И затем это учение оказало такое влияние, что оно привело миллионы сердец к истине и правдивости, и оно наложило на миллионы сердец печать калимы «Ля иляха илля. И основная цель пророчества, которая является основой пророчества, то есть учение о принципе спасения, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, довел до совершенства, до которого никогда не мог довести ни один пророк. Одним словом, этот последний шариат, закон Божий, был ниспослан в такое время, когда в нем нуждалась сама эпоха, и затем эта книга очистила сердца миллионов людей, и она до сих пор очищает их. И пусть тот, кто хочет обрести от нее пользу, старается обрести ее. Священный Коран доводит до совершенства знания и действия. И это не пустые слова, и об этом свидетельствуют многие благодетельные мусульмане, которые поступают согласно ему, и в связи с этим Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает: «Помните, что те, кто верует лишь в разум, слабы в действиях, в преданности и в правдивости, так же, как они слабы в знаниях, глубоком понимании сути вещей и в убежденности». И они не могли показать никакого примера, какой мог бы доказать то, что они являются одним из тех миллионов святых, которые являются преданными Богу и принятыми Богом, и благословения которых были явлены в мире. И благодаря их призыву, наставлениям, молитвам и вниманию, и влиянию их общества, сотни людей, став чистыми и Божьими людьми, склонились к своему Господину, и они следовали за этой истиной, не обращая внимания на мир и на то, что в нем, и на наслаждение этого мира, его удобства, радости, слова, гордыню, богатство, землю, и на этом пути погибли сотни благочестивых жизней. То есть в них создался дух жертвенности и преданности ради Всевышнего Аллаха и религии. Тысячи людей были лишены голов, и земля была залита кровью миллионов святых людей, но несмотря на все эти бедствия, они проявили такую искренность, которую проявляет влюбленный, находясь в цепях с улыбкой и радуясь страданиям, и он благодарит, оказавшись во множестве бед. И по причине любви к Нему, то есть к Богу, они были изгнаны со своей родины и приняли унижение вместо чести, и страдания вместо удобств, и приняли бедность вместо богатства, и удовлетворились нищетой, одиночеством и беспомощностью вместо родственных уз и связей. И они, проливая свою кровь, жертвуя своими головами и отдавая свои жизни, свидетельствовали о существовании Бога. И благодаря истинному следованию Слову Аллаха в них зародился особый свет, которого никогда не было в других, и такие люди были не только в прежние времена, а община таких святых людей всегда рождается в исламе. И благодаря своим освящающим сущностям они отвечают на обвинения противников и бросают им вызов. Таким образом, у нас есть окончательные доказательства против отрицателей того, что Священный Коран доводит до высшего уровня знаний, также посредством него достигается наивысший уровень действий. Признаки и свет единого Бога будет явлен только таким людям. И в настоящее время они также являются такими людьми, которые избрали повиновение этому святому слову. Хузур поясняет, то есть если вы будете искренне следовать ему, то вы сможете достигнуть этих уровней. Далее обетованный Мессия мир ему изрекает: «И эти святые признаки не проявляются у других. И поэтому для ищущего истину достаточно этого доказательства, которое он может увидеть сам». То есть небесные благословения и Божьи знамения встречаются только в тех, кто полностью следует священному Корану. Хузур поясняет, то есть если вы хотите увидеть знамения, то вы сможете увидеть их только у тех, которые полностью следуют Корану. Далее Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает:
А все другие общины, которые отказались от истинного и святого откровения, будь это брахманы, арии или христиане, лишены этого света истины и глухи к этому свету истины. И я готов взять на себя обязанность удовлетворить, то есть показать знамение каждому отрицателю, если он ради поиска истины обратится ко мне с искренним сердцем и готовностью принять ислам с полной убежденностью и стойкостью, терпением и правдивостью. Одним словом, у того, кто с искренним сердцем стремится к этому наставлению, увеличатся его способности к обретению знаний и совершению действий. Таким является притязание Священного Корана, и Хазрат Обетованный Мессия мир ему притязал на то, что тому, кто придет к нему, он объяснит и научит тому, чему он учит. В другом месте Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает: «Насколько будет несправедливым оставить основы ислама и Священного Корана, которые сделали дикаря человеком и из человека Божьего человека? Разве мы оставим Священный Коран и подчинимся народу, который поклоняется миру?» Те люди, которые считают, что ислам обретет улучшение и процветание, сделав Европу своей киблой, не обретут успеха. Хузур поясняет: те, кто думает, что Европа достигла большого развития и поэтому сделали ее своим наставником и киблой, не обретут успеха. Далее Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает: успех обретут только те, кто подчинится Священному Корану. Хузур поясняет: в этом и заключается успех и этого мира, и мира будущего, и успех в религии. Мирские люди зависят только от своих мирских успехов. А если вы желаете обрести успех во всем, и в мирском, и в духовном, то его можно обрести только посредством Корана. Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает: обрести успех вне священного Корана невозможно. Такой успех является вымышленным, и эти люди ищут подобного успеха. Всегда ставьте перед собой пример сподвижников, да будет доволен ими Аллах. Посмотрите, когда они повиновались посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и отдавали предпочтение религии перед этим миром, то все обещания Всевышнего Аллаха в отношении них были исполнены. Сначала противники усмехались над тем, что они не могут свободно передвигаться, в то время как они говорят о том, что они станут правителями мира. Хузур поясняет: они даже свои богослужения совершали тайно, в то время как они притязали на то, что они станут правителями мира. Далее Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает: но растворившись в повиновении посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, они обрели то, что не смогли обрести в течение веков. Они любили священный Коран и посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и днем и ночью стремились к повиновению им. Они никогда не подчинялись ни одному из обычаев и традиций тех людей, которых они называли неверными. Пока ислам находился в таком состоянии, он обладал величием и господством. В этом величии заключалась тайна выражения: «Если Бог с тобой, то о чем тебе печалиться?» Ключ всех побед и успехов мусульман заключается в вере. Сегодня у мусульман не осталось такого уровня веры, и остались лишь слова. И если вы хотите обрести все то, о чем сказано выше, то вам следует увеличить свою веру. И приводя пример Салахуддина, он изрекает: как много врагов было у Салахуддина, но никто не смог одержать победу над ним. Его намерением было служение исламу, и поэтому длительное время он считался непобедимым. Однако, когда правители ислама избрали грех и порочность, гнев Всевышнего Аллаха был обрушен на них. И постепенно произошла деградация, которую вы сегодня наблюдаете. Я не согласен с тем диагнозом, который сейчас называют причиной деградации ислама. По нашему мнению, если лечить эту болезнь на основе этого диагноза, то она станет еще более опасной и вредной. Хузур поясняет:
Они поставили диагноз: если вы хотите достигнуть успеха, то вам необходимо следовать за европейским миром и обрести их новые светские знания. Да, эти знания можно обрести, но своим наставникам следует выбрать только священный Коран. Далее Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает: мусульмане не смогут обрести развитие и не возродят веру, пока не возвратятся к священному Корану. Честь и величие будут обретены именно на том пути, который был обретен ими ранее. Одним словом, развитие в вере и в действиях будет достигнуто не посредством следования по путям мирских людей, а посредством следования священному Корану. Еще в одном месте, вспоминая о безразличии мусульман к священному Корану и их лень в отношении его чтения, он с большой болью изрек: Всевышний Аллах ниспослал посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и он представил миру того Бога, который соответствует человеческой природе и сознанию человека. Об этом Боге совершенным образом повествуется в Священном Коране, истинной книге Всевышнего Аллаха. Сейчас, оставив других людей, не мусульман, я хочу обратиться только к мусульманам. Это мое обращение относится только к ним. В Священном Коране изрекается: «И посланник скажет: «О, владыка мой, воистину народ мой, они сделали этот Коран заброшенным». Помните, что Священный Коран является источником истинных благословений и средством спасения. Ошибаются те люди, которые не действуют согласно повелениям Священного Корана. Одна группа людей не действует согласно повелениям Священного Корана, потому что они вообще не верят в него и не считают его словом Бога. И эти люди очень далеки от Священного Корана. Но вызывает удивление и большую жалость те люди, которые верят, что Священный Коран является словом Бога и исцеляющим рецептом спасения, но они не действуют согласно его повелениям. Среди них есть много таких людей, которые ни разу в жизни не читали Священного Корана. И эти люди, пренебрегающие словом Всевышнего Аллаха, подобны тому человеку, который знает, что вода какого-то источника чиста, сладка, холодна и является лекарством и исцелением от многих болезней, и он глубоко убежден в этом, но несмотря на это свое знание, на свою жажду и на свои страдания от многих болезней, он не идет к этому спасительному источнику. Это является его большим несчастьем и невежеством. Хотя он должен был припасть губами к этому источнику и насладиться вкусом и исцелением его исцеляющей воды. Но несмотря на свое знание, он так же далек от этого источника, как и незнающий. И он остается далеким от него до того времени, пока смерть не приходит к нему и губит его. Состояние такого человека дает поучительный урок и назидание. Состояние мусульман в настоящее время то же самое. Они знают, что ключом всякого развития и всех успехов является Священный Коран, согласно которому они должны действовать, но они вовсе не беспокоятся об этом. И когда один человек с большой симпатией к ним и доброжелательностью, и не только с доброжелательностью, но более того, по приказу и указанию Всевышнего Бога призывает их, они называют его лжецом и даджалем. Может ли вызвать большую жалость что-либо, чем состояние этого народа? То есть эти люди называют лжецом и самозванцем и оскорбляют того человека, которого Всевышний Аллах ниспослал для распространения учения Священного Корана, и они только увеличиваются в своем противодействии ему. Может ли вызвать большую жалость что-либо, чем состояние этого народа? Хазрат Обетованный Мессия мир ему сказал: мусульманам следовало, и сейчас им тоже это необходимо, чтобы они считали этот источник великим благом и ценили его. Ценить его должным образом означает следование его наставлениям, и в результате этого они увидят, каким образом Всевышний Аллах удалит их бедствия и трудности. Пусть мусульмане поймут это и подумают о том, что Всевышний Аллах уже создал для них этот благой путь. И пусть они обретут пользы от следования по этому пути.
Еще в одном месте Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает: «Помните, Всевышний Аллах дарует обильные благословения тому, кто с истинным сердцем верит во Всевышнего Аллаха и поступает согласно учению Его священной книги, и подчиняется посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Ему даруются такие благословения, которые намного лучше благ этого мира. Одним из благословений Всевышнего Аллаха является прощение им грехов человека, когда он раскаивается и обращается к Нему, в то время как другие люди абсолютно лишены этого блага, потому что они не верят, что посредством покаяния прощаются грехи. Некоторые среди них верят, что они не будут прощены, и они в любом случае будут подвергнуты циклу реинкарнации. Это соответствует верованию индуистов, которые считают, что грехи никогда не будут прощены. Согласно верованиям христиан, католиков, если человек совершит грех после того, как он уверовал в кровь Мессии, и ему не поможет верование в распятие Мессии на кресте, поскольку, согласно их верованию, Мессия не будет распят на кресте во второй раз, и поэтому они не могут обрести полного спасения. Разве это ясное утверждение не говорит о том, что путь спасения и прощения закрыт для последователей этих двух религий, поскольку совершение грехов не прекращается? Если человек не благодарит Всевышнего Аллаха, то это также является грехом. Если он проявляет пренебрежение, то и это тоже является грехом. За эти грехи человек должен пройти цикл реинкарнации, или если Мессия не будет вновь распят на кресте, то, зная об этом, человек предается полному отчаянию. Хузур поясняет: согласно другим религиям, если совершен грех, то нет никакого прощения грехов, и для них остается только отчаяние. Далее Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает: «Однако Всевышний Аллах не дал такого учения мусульманам. Для них дверь покаяния открыта всегда. Всевышний Аллах прощает грехи человека, когда он обращается к Нему. Он просит прощения, раскаиваясь в своих грехах, он твердо обещает совершать благодеяния в будущем. Поэтому я и говорю: послушайте меня внимательно. Не должно случиться так, чтобы мои слова дошли только до ваших ушей, а не до ваших сердец, и вы не обрели от них никакой пользы. Напротив, вы должны слушать меня с полным вниманием. Вы должны оставить в своих сердцах место для этих слов. Вы должны показать своими действиями, что эти слова не являются для вас просто словами. Покажите, что эти слова оказали на вас не только временное влияние, а оказали на вас глубокое влияние. Пятничная проповедь не должна оказывать на вас влияние только тогда, когда вы находитесь здесь. Напротив, вы должны всегда поступать согласно тому, что было сказано. И правильным действием является всегда поступать согласно наставлениям Священного Корана и сделать его частью своей жизни, и сделать привычку читать Священный Коран в месяц Рамадан частью своей жизни, и затем стать поступающими согласно его учениям. Мусульман Ахмади обвиняют, упаси Аллах, в искажении Священного Корана. В настоящее время в Пакистане муллы возбуждают уголовные дела против мусульман Ахмади, используя новый закон. Я хочу ответить им словами Хазрата Обетованного Мессии мир ему. Он сказал: «Священный Коран – это небесный закон и средство спасения. Его изменение будет считаться большим грехом. Будет удивительным обвинять в этом иудеев и христиан, в то время как мы сами позволяем себе подвергать изменению Священный Коран. Я удивляюсь еще больше, и мне очень жаль, когда христиане пытаются доказать, что их измененные книги не претерпели никаких изменений, в то время как мы, мусульмане, сами пытаемся изменить Священный Коран». Хузур поясняет: то есть о тех книгах, которые подвергнуты изменениям, они говорят, что они не изменены, а мусульмане своими действиями сами искажают свою книгу. Далее Хазрат Обетованный Мессия мир ему сказал: «Посмотрите, тот, кто измышляет, является скверным и вредным человеком. Искажать слово Всевышнего Аллаха является измышлением,
и следует остерегаться этого. Хазрат обетованный Мессия мир ему выразил свое верование о том, что тот, кто измышляет, является скверным и вредным, тогда как другие обвиняют его в искажении священного Корана. Наша вера и наше учение заключается в том, что священный Коран защищен от всех изменений, и мы должны остерегаться этого, поскольку обетованный Мессия мир ему назвал такого человека скверным и вредным. И Хазрат обетованный Мессия мир ему, обращаясь к ним, сказал: «Пусть те, кто обвиняют, поразмышляют о том, разве мы хотим стать причисленными к тем, кто, искажая священный Коран, является скверным и вредным». Хазрат обетованный Мессия мир ему, говоря о том, что Коран является совершенной книгой, изрек: «Я предан служению священному Корану, учением Корана и святой религии посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и я пожертвовал своей жизнью на этом пути, и нет спасения без полного повиновения Ему и посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и те, кто изменяют священный Коран, отказываются от своего повиновения посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и я считаю такого человека неверующим и вероотступником». В этом заключается ответ на все обвинения против нас. Далее Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает: «Благодаря следованию учению священного Корана обретается путь спасения и даруется свет. И помимо него нет ни одной книги, которая может даровать этот свет и наставление». Еще в одном месте он изрекает: «Коран является истинным наставником и указывает свет спасения и ведет к наивысшему счастью. А тот, кто слеп в этой жизни, тот будет слеп и в жизни будущей, и он более всех совратившийся с пути». И для того, кто старается полностью обрести глубокие знания и не ограничивает себя только произнесением слов, будет полностью раскрыто, что существует только один путь обретения скрытых благ, который заключается в повиновении Хазрату печати пророков, мир ему и благословение Аллаха, и сделать учение священного Корана своим наставником и руководством. Выражение «и не ограничивать себя только произнесением слов» означает, что он не должен приводить в качестве аргументов только хадисы вместо Корана. Хазрат обетованный Мессия мир ему далее изрекает: «Среди индуистов и христиан есть много людей, которые так усердно занимаются аскетизмом, который высушивает их тела, они годами проводят в джунглях и совершают суровые обряды, практики, они полностью отказываются от всех видов наслаждения, и несмотря на это, они не обретают того света, которого удостаиваются мусульмане, несмотря на их незначительные богослужения и отказа от аскетизма. Однако, следуя священному Корану, они могут обрести этот свет». Хазрат обетованный Мессия мир ему далее изрекает: «Отсюда становится ясно, что прямым является только тот путь, которому учит священный Коран. Несомненно, правдой является то, что если кто-то поистине раскаявшись в течение лишь 10 дней будет следовать священному Корану, то он увидит ниспослание света на свое сердце. И эта способность ислама не является лишь пустыми словами. Напротив, сотни святых обрели пользу от этого пути. И это не является лишь пустыми словами. Существуют сотни и тысячи примеров этого. Нам также следует уделять этому больше внимания и зародить понимание важности священного Корана в наших потомках». Еще в одном месте Хазрат обетованный Мессия мир ему, говоря о том, что люди не веруют в Бога должным образом, и состояние веры тех, кто притязают на свою веру, очень слабое, и, учитывая страсти человека, приводил доводы из священного Корана. Он изрек: «О, друзья! Причиной отсутствия страха перед грехами является то, что пренебрегающий человек не верит ни в Бога, ни в Его наказание. И что касается человека, то он по своей природе является трусом. Если в доме находится несколько людей,
и произойдет сильное землетрясение, то все убегут из дома. И причина их бегства заключается в том, что они верят, что если они на несколько секунд останутся в доме, то они могут погибнуть, будучи раздавленными обрушенной крышей. Однако те, кто совершают грехи, не верят в Бога и в Его наказание, поэтому они смело совершают грехи. И те, кто ищет спасения посредством ложных средств, становятся еще смелее в совершении грехов, поскольку ложные средства не дают никакой убежденности. Однако тот, кто обретает истинное знание о том, что Бог воистину существует, и о том, что грешник будет воистину наказан, оберегает себя от пути совершения греха. Истинную философию спасения открыл нам Священный Коран. Если вы пожелаете, то примите ее. Одним словом, старайтесь поступать согласно повелениям Всевышнего Аллаха и совершенствовать свою веру. Только в этом и заключается спасение. В ином случае оно невозможно. Еще в одном месте Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает: «Благословлены те, кто ради своего Господа ведут войну с самим собой, тогда как воистину слепы те, кто, защищая свою собственную эгоистическую суть, развязывает войну против Господа и отказывается привести себя в соответствии с Его волей». Кто бы ради своего эгоизма не отказался исполнить Божью заповедь, никогда не войдет он в Царствие Небесное. Поэтому устремляйтесь предельно, дабы ни йота, ни малейший значок Священного Корана не свидетельствовал против вас и не призвал вас к отчету на основании вашего пренебрежения. Ибо воистину даже зло размером с зернышко наказуемо. Время очень коротко, и цель вашей жизни еще не исполнена. Идите быстрее, ведь вечер уже близок. Что бы вы ни хотели положить перед Господом, следите за этим хорошо и как можно чаще обращайте внимание на это, чтобы никакой недостаток не принес вам впоследствии непоправимого ущерба, или же с тем, чтобы не принести с собою чего-нибудь, что было бы расценено как нечистое и порченное, недостойное представление к царскому двору. Пусть Всевышний Аллах одарит нас способностью истинным образом понимать Священный Коран и поступать согласно учениям Священного Корана. И мы должны всегда быть благодарными Всевышнему Аллаху и получать пользу от этого наставления. Пусть Всевышний Аллах увеличит нас в вере, в убежденности и в богобоязненности, и пусть мы всегда будем проводить свою жизнь согласно учениям Священного Корана. И если так и будет, то мы сможем сказать, что мы старались выполнять свои обязанности в отношении баята, обета верности Хазрату обетованному Мессии мир ему, который был ниспослан как преданный слуга посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, для возрождения ислама, и который был ниспослан для того, чтобы мы выбрали повиновение власти Священного Корана. Да будет так, чтобы Всевышний Аллах одаривал нас возможностью обретать пользу от учения Священного Корана и во время Рамадана, и после него. Продолжайте возносить мольбы за палестинцев. Сейчас дети и невинные люди гибнут не только из-за войны, но еще и из-за голода и болезней. Теперь даже организации ООН признали, что этот голод является результатом действий человека, проистекающих из жестокости и упрямства израильского правительства. Если бы пути были открыты и помощь могла быть доставлена быстро, то даже сейчас есть шансы на улучшение ситуации и спасение людей. Также молитесь за суданский народ. Пусть Всевышний Аллах дарует понимание их лидерам и тем, кто находится у власти. Люди там также умирают от голода и болезней. Их лидеры жестоко обращаются со своим народом. Все это они делают по причине своей алчности и потому, что они забыли учение Корана и отказываются принимать то, что было ниспослано Богом в настоящую эпоху. То же самое происходит и в других мусульманских странах, где правительство проявляет жестокость в отношении своего народа, и люди воюют друг с другом. Да смилуется над ними Всевышний Аллах. Молитесь за тех, кто в Пакистане и Йемене находится в заключении и в тюрьмах за свою веру.
Также молитесь за улучшение положения мусульман Ахмади в Пакистане в целом. Да защитит Всевышний Аллах их всех. После намаза я проведу намаз джаназагай по нескольким умершим. Первый из них – доктор Захируддин Мансур Ахмад Сахиб из США, который недавно скончался. Инна лиляхи ва инна иляйхи раджиун. Он был сыном Сахибзаде Аматур Рашид Бигам Сахибы и Мия Абдурахима Ахмада Сахиба. По линии матери он был правнуком Хазрата Обетованного Мессии мир ему и Хазрата Хакима Маульви Нуруддина Сахиба, первого халифа Обетованного Мессии, и внуком Хазрата Обетованного Реформатора. И по линии отца он был внуком Хазрата профессора Али Ахмада Сахиба, сподвижника Хазрата Обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах. Он получил образование в области медицины и служил в армии. И после выхода в отставку он открыл свою частную клинику в Рабве, и там он всегда помогал бедным людям, и люди получали много пользы от его клиники. Он получил возможность служить во вспомогательных организациях общины Худамуль Ахмадия и Ансаруллах в качестве члена комитета управления Мухтамим и главы организации. После прибытия в США он служил на посту национального секретаря по обучению Корану. Он безгранично и бесподобно любил халифа времени и имел связь с халифом, наполненную полным повиновением и покорностью. Я сам являюсь свидетелем этого. После того, как я стал халифом, он всегда проявлял свою прочную связь со мной. Он всегда писал мне письма с просьбой молиться, перед каждым делом он всегда просил меня молиться. Он с большим усердием и любовью служил, будучи секретарем по обучению Корану. Его жена Ризвана Сахиба пишет: «Мой муж безгранично любил священный Коран и регулярно читал его. Находясь в автомобиле во время путешествия, он либо сам декламировал священный Коран, либо просил кого-то из детей декламировать священный Коран, и в случае их ошибок он поправлял их». Его дочь Салмана пишет: «После того, как я вышла замуж, он регулярно звонил мне и учил меня переводу священного Корана». И во время каникул он учил своих внуков переводу Корана. Еще одним его отличительным качеством было то, что он сразу же просил прощения, если совершал какую-либо незначительную ошибку. И когда он праздновал какое-либо радостное мероприятие, он приглашал на него новообращенных мусульман Ахмади, и к этому он оставлял и своих детей. Его зять Мирза Набиль Ахмад Сахиб пишет: «Он всех встречал с любовью и милосердием, регулярно совершал коллективную молитву и регулярно читал Коран. И давал нам наставления относительно этого. И во время ковида он собрал всех в своем доме и возглавлял коллективную молитву. Он всегда говорил нам: пишите письма Хазуру при возникновении любой проблемы». Его дочь Муфлиха пишет: «Он всегда говорил нам быть оптимистами и иметь убежденность в Боге, и хорошо думать о людях, и проявлять смиренность и признавать свои ошибки». Его племянница также упомянула об этих его качествах, и она написала, что те люди, которые приходили, чтобы выразить свои соболезнования, говорили, что он был очень мягким в разговоре и был очень добрым человеком. Миссионер Рана Фархат пишет: «Я был знаком с ним с того времени, когда мне было 15 лет. И он сделал меня активным членом общины, и благодаря ему я посвятил свою жизнь служению религии». Чодри Васим Ахмад Сахиб пишет: «В 1974 году Хазрат, будущий четвертый халиф Обетованного Мессии, поручил нам одно дело, и покойный с большим усердием и смирением работал над этим проектом, и иногда он работал целую ночь. Он с большим милосердием заботился о больных. И кроме оказания медицинской помощи, он помогал им и деньгами,
чтобы они могли купить лекарства. Он много заботился о бедных и был очень гостеприимным. Он был моим двоюродным братом по линии матери, я сам видел проявление этого его качества. В дни Джальсы Соляна его мать и отец оба освобождали свой дом для гостей, а сами устанавливали для себя палатку, и весь их дом был заполнен гостями. Если муж и жена добродетельны, то они оказывают влияние на своих детей, и это доброе качество он получил от своих родителей. Имя второго покойного Хасан Абдин Ага Сахиб был родом из Сирии, но жил в Канаде. Он скончался несколько дней назад в возрасте 80 лет. Инна лиляхи ва инна иляйхи раджиун. Его сын Абдул Кадир Абдин пишет: «Мой отец родился в суннитской семье, и затем он стал шиитом. Его старший брат Башир Абдин познакомился с общиной посредством МТА, и община произвела на него большое впечатление. Он убедился в истинности Ахмадията, и затем он начал говорить у себя дома, и почти в течение 2 месяцев между мной, моим отцом и дядей продолжались дискуссии. И в конце концов мы тоже убедились в истинности Ахмадията и подписали анкету Баята обета верности. Мой отец имел влияние на своих сестер, и благодаря ему они тоже приняли Ахмадият, и таким образом вся семья стала ахмадийской, и после этого его дом стал центром общины, в котором проводились молитвы, пятничные проповеди и проповедования. И он получил возможность служить в Халебе, Сирия, в качестве главы общины. Он регулярно совершал намаз тахаджуд и регулярно читал литературу общины, обладал высокой нравственностью, безгранично любил халифа времени и имел с ним прочную связь, он очень уважал миссионеров, провел свою жизнь в смирении и был очень гостеприимным. Его супруга Зубейда Сахиба пишет: «Мой муж обладал высокими нравственными качествами, он всегда помогал мне дома, он очень хорошо относился к моим братьям, сестрам и всем родственникам. Он всегда давал детям наставления говорить правду и быть честным, и любить людей, оказывать гостеприимство. Он регулярно совершал тахаджуд и платил свои взносы». Один из его внуков, который учится в джаме Ахмадия, пишет: «Мой дед был очень смиренным, терпеливым и довольствующимся малым. Я всегда видел его совершающим тахаджуд. Он регулярно читал Коран, любил всех, и одним из его качеств было умение прощать людей». Миссионер Муслих Шамур Сахиб пишет: «Его отличительным качеством было довольствование малым. Будучи нуждающимся в деньгах, он никогда ни у кого не просил. Напротив, если у него были какие-то деньги, он жертвовал их на пути Аллаха. Он не желал быть зависимым от кого-либо. Если он по необходимости ходил в магазин или в какое-либо другое место, и мы предлагали отвезти его на машине, он отказывался, и даже зимой он ходил пешком. В последние дни своей жизни, когда ему было трудно, он ходил зимой в магазин пешком. Он просто не хотел быть зависимым от кого-либо, он был очень благодарным человеком». Хафиз Абдуль Бахати пишет: «В сущности, Хасана Абдин Сахиба я всегда видел исполнение откровения Хазрата Обетованного Мессии мир ему о том, что праведные и святые арабы из Аравии и Сирии будут молиться за тебя. И когда он встречался со мной, он говорил, что он любит меня, поскольку я с родины Хазрата Обетованного Мессии мир ему. И когда упоминалось имя Хазрата Обетованного Мессии, из его уст невольно исходили слова «Алейхи саляту вассалям», мир ему и благословение Аллаха, и его глаза наполнялись слезами. Он говорил: «В то время как мир находится во тьме, Хазрат Обетованный Мессия мир ему осветил нас светом истинного ислама. Он безгранично любил халифа времени. Да простит и помилует его Всевышний Аллах и возвысит его степени в раю».
Имя следующего покойного Усман Хусейн Мухаммад Хейр, он скончался несколько дней назад на 60-м году своей жизни. Он жил в Саудовской Аравии. В 2007 году посредством спутникового канала МТА он познакомился с общиной и принес баят обет верности. Он был родом из Судана. И после принесения баята он вернулся в Судан. Он установил в своем доме спутниковую тарелку для приема спутникового канала МТА и проповедовал своей семье, своим сестрам и братьям. И вся его семья стала ахмадийской. Когда он впервые отправил анкету с баятом верности, он не получил ответа, и затем он вместе со своими 3 братьями, сестрой, женой и детьми снова заполнили анкеты и отправили их. И, получив ответ, он обрел удовлетворение. И его дом стал центром общины, и в нем проводились пятничные проповеди, и смотрели программы спутникового канала МТА, и изучали толкование Корана по Тафсиру Кабир. Он был очень щедрым в отношении затрат на нужды общины, и он проявлял большую радость, когда к нему приходили в гости мусульмане Ахмади, и он брал на себя все расходы и никогда ничего не требовал от общины. И когда ему говорили занять какую-либо должность в общине, он отказывался и говорил: «Предоставьте эту возможность молодым людям, чтобы они научились служить общине». По милости Аллаха, супруга и дети покойного также служат общине. Одна из его дочерей является врачом, а его сын служит на должности финансового секретаря. Его дом до настоящего времени использовался в качестве центра общины, но из-за гражданской войны люди разъехались в различные регионы, и связь с ними утрачена. Как я уже сказал выше, молитесь за Судан, чтобы положение там улучшилось, и община вновь смогла собраться в одном месте. Он оставил супругу, 2 сыновей и дочерей. Имя следующего покойного Мухаммад Захраби Сахиб из Алжира. Он недавно скончался на 48-м году своей жизни. Инна лиляхи ва инна иляйхи раджиун. Глава общины пишет: покойный заболел раком. Он очень любил общину и повиновался халифу времени. Он был гостеприимным человеком, служил в армии. Когда к нему приходили гости, он очень радовался. И несмотря на свой недостаток в финансах, он оказывал им достойное гостеприимство. Он был удостоен чести пройти судебное разбирательство в связи со своей верой. Во время разбирательства судья спросил его: «Как может человек, алжирец по национальности, такой как ты, подчиняться человеку из Индии?» Он ответил ему: «Как может страна Алжир опасаться человека из Индии? То есть, если вы считаете имама Махди, мир ему упаси Аллах, презренным, то почему вы боитесь его?» Таким же является состояние мул-богословов. Если они не боятся его, то почему нам не разрешают говорить открыто? Они препятствуют проповедованию, они боятся того, что наши слова являются истинными, то люди примут нас, и поэтому они распространяют против общины и Хазрата Обетованного Мессии мир ему ложную и неверную информацию. Далее он пишет: его любовь к халифу времени выражалась во всем, и когда поднимался вопрос о регистрации общины в качестве благотворительной организации, то некоторые не соглашались с этим, а он сказал: если халиф времени указания дал, то мы должны действовать согласно его указанию без каких-либо дискуссий. И затем, обращаясь к главе общины, он сказал: идите вперед, мы с вами. Имя следующего покойного Саид Ахмад Вараич ибн Абдуль-Хай Вараич из Рабвы. Он скончался несколько дней назад. В их семью Ахмадият пришел посредством его прадеда, сподвижника Хазрата Обетованного Мессии мир ему. Согласно отчету Назарата Амур-и-Ама, против покойного было выдвинуто ложное обвинение в богохульстве, и он был арестован. Это разбирательство продолжалось в течение долгого времени, и в конце концов он был освобожден по причине отсутствия какой-либо вины. Он находился в заключении на пути Аллаха 3 года и 2 месяца. Однако противники были настроены против него настолько сильно, что после освобождения он не смог жить в своем доме, и он приехал в Рабву и жил там. Имя следующего покойного – Шахбаз Гондал Сахиб, сын Ахмада Гондала из Рабвы.
Последнее время он жил в Голландии и там же недавно скончался. Инна лиляхи ва инна иляйхи раджиун. В его семью Ахмадият пришел посредством его деда Хуши Мухаммад Сахиба из Навабша. В 1992 году покойный имел честь провести в заключении на пути Всевышнего Аллаха. Его арестовали в городе Котре на основе ложных обвинений в богохульстве, и через 2-3 месяца его отпустили под залог. А разбирательство продолжалось 10 лет. Он регулярно совершал 5-кратные молитвы, намаз тагаджуд, а активно участвовал в делах общины и с радостью и прекрасным образом выполнял все порученные ему дела. Пусть Всевышний Аллах простит всех покойных, смилуется над ними, возвысит их степени в раю. После джума намаза я проведу намаз джаназа гайб по всем покойным. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر